Так, ну вот, сегодня денек был отличный. Полюбовались на Жирону, потом прокатились на поезде, потом посмотрели на домик сумасшедшего гения, и теперь время ужина. Вот это все, что я смогу себе позволить сегодня. Ну, конечно, пока вы не пришлете мне денежки на мою карту. Вот эти два чудесных, отличных бананчика. Немножечко такие уже потухшие. Ну, в принципе, как, наверное, вы любите, но невероятно вкусные. Так, ну ладно, все, я ем. Я хаваю эти бананы. А вам желаю подкрепиться борщичком в вашей холодной Москве. Все, адиос.